Всем привет, ребят! Я сегодня в Mashing Monsters вышли, в Dawn of War, конечно же, вышли Prismatic Чехарда. Надеюсь, что у меня прошел один баг. Сканделябры. То, что я не мог. Нет, не прошел баг. Я че на максимум накопил этих кристаллов зеленых. Хотя нет. Ладно. Ну, Prismatic Чехарда, она прикольненькая. Точнее, Prismatic Чехарды. Ну, или Чехарды. И в отличие от обычной чехарды, у них только одна труба. Ну, точнее, одна ноздра. Хотя у фиолетового 3 ноздры. Ну, на этом я заканчиваю видео. Всем удачи, всем пока.